С 1 октября работающие пенсионеры получили пенсию на 15% меньше. Відповідний закон, приняли народные депутаты Украины, вносит изменения и в пенсии держслужбовцев. Ті, в целом, кто остался на рабочих местах, позбувся пенсии. Пенсійний фонд не имеет в полном коштів, запевняють запоминают эксперты. На сегодняшний день, конечно, в связи с пенсионной реформой у нас проблемы очень серьезные существуют. И все мы прекрасно понимаем, что когда правительство снизило на 15%, люди реагируют отрицательно. Во-первых, денег и так не хватает да, у пенсионеров, на сегодняшний день обеспечения. Услуги коммунальные все растет, цены на питание увеличились, а именно что пенсионное обеспечение у нас заморожено не увеличивается. Но в связи с этим, что мы смотрим, что не очень положительные тенденции идут со стороны правительства, но если люди сами задумаются, что на сегодняшний день, не ожидая от правительства, мы можем что-то делать, мы, мы, конечно, можем изменить эту ситуацию. Накопичувальна пенсійна система на сьогодні має вже законодавчу базу, але нею активно користуються лише 5%. С 2000 года на Украине работает негосударственное пенсионное обеспечение. Закон принят в 2004 году, который был узаконен, что пенсионная реформа, под пенсионную реформу работает три финансовых института. Многие это уже знают, потому что работает на сегодняшний день. Можно в банке накапливать, но мы видим, какая тенденция в банке, люди немножко боятся. Негосударственные пенсионные фонды, но в связи с экономической ситуацией они не очень хорошо работают. І третій фінансовий інститут це дві з двохтисячного року працює, це компанія по страхуванню життя. Експерти пояснюють так причини неактивності українців щодо накопичувальної системи, приводячи досвід європейських країн, які побороли в такий спосіб дефіцит пенсійного фонду. Хоча нестабільна ситуація в країні навіть прискорила деякі процеси в Україні. Люди начинают больше задумываться, меньше надеяться на государство и все-таки начинают как-то вот решать свои проблемы. В связи с этим хочу сказать, что на сегодняшний день очень многие компании, которые работают в сфере социального страхования и пенсионного обеспечения для Украины индивидуально разработали очень замечательно хорошие программы. Даже иногда занимаются они благотворительностью. То же эксперты радят выбрать себе финансового партнера и думать про власную пенсию через накопительную систему уже сегодня. Если это молодой человек от 100 гривен и выше, да? допустим, вот он накапливает это 1200 гривен в год, если накопление 20-30 лет идут. Деньги будут работать под сложным процентом прибыли, как в банке. На сегодняшний день в среднем компании дают те, которые вот мы изучаем. Опыт мы изучили 10 компаний, но предлагаем больше вот компаний, которые сейчас вот лидируют на Украине, это 5 компаний. Средний процент прибыли 17-18%, то есть как банковский процент. Сумма получается довольно приличная. Где-то в среднем это 200-300 тысяч человек может за 20 лет себе накопить.